17 вересня до Слов'янська з робочим візитом прибули представники керівного складу Донецької обласної державної адміністрації, на порядку денному засідання, участь якому взяли керманичі міст нашого регіону, розгляд проблем життєдіяльності у нинішніх умовах та знаходження шляхів їх вирішення. Теперш ніж надати слово мерам, заступник голови Донецької ОДА торкнулася нинішньої обстановки у звільнених містах області і в тих, де наразі триває АТО. Отсутствие пенсии, выплаты зарплаты бюджетникам и выплат социальных пособий приводит к тому, что люди голодают и ситуация с каждым днем усугубляется. Учебный процесс начался на территории подконтрольной украинской стороне и не начался еще на территории, которая находится под контролем ДНР. Предположительно, учебный процесс начнется с 1 октября. Сейчас активно привлекаются преподаватели. Под угрозой привлечения к ответственности, под угрозой ареста заставляют выходить и педагогов как средней школы, так и высшей школы. К сожалению, и медицинское обслуживание разделено также на две зоны. У нас возникают проблемы с центром экстренной медицинской помощи, с работой скорой помощи, потому что головной центр экстренной медицинской помощи остался в Донецке и полностью под контролем ДНР. Есть очень большая проблема с проплатой медикаментов. На сегодняшний день задолженность лечебных учреждений перед предприятием АСТА составляет 4,5 миллиона, что затрудняет в пополнение оборотных средств и затрудняет дальнейшую закупку. Бойові дії на території держави спричинили великий потік вимушених переселенців. Тому перед місцевими органами влади постали завдання з організації роботи по створенню гідних умов для перебування та надання посильної допомоги людям, що прибули з інших міст, покинувши власні домівки. Сажалі на сьогоднішній день немає ні одного документа, который би регламентував діяльність і фінансову підтримку переселенців со сторони центральної власті. Есть проект постановления Кабинета министров, который на сегодняшний день еще не принят, о возможной компенсации затрат, которые будут нести переселенцы в связи с проживанием. Определена сумма, но на сегодняшний день это постановление не вошло в силу, оно не принято, не рассмотрено еще на заседании кабинета министров, и поэтому даже выплата вот эти, этого пособия на сегодняшний день остается открытым. Вторая часть постановления кабинета министров – это организация правильного учета, не так как мы с вами это ведем на анкетах, а так как это положено с участием миграционной службы, службы милиции и э, так далее. Э, к сожалению, на сегодняшний день э, учет ведется не в правильном, не в полном объеме, но и здесь нормативной базы никакой нет. Есть одно распоряжение кабинета министров, э, которое регламентирует работу с переселенцами путем создания штабов и э, межведомственной координации в организации работы э, с этим контингентом всех э, заинтересованных служб и всех э, <кій> Учасника процесу. взагалі роботи з переселенцями в різних містах області організована і будуються за однаковими принципами. Проблеми, що при цьому виникають, також носять майже ідентичний характер. Серед них організація та своєчасна виплата соціальної допомоги, питання працевлаштування, надання медичної, медикаментозної та гуманітарної допомоги. Тощо Управління труда і суд була начена робота поведення реєстру переселенців за період 6 іюня. в реестр обратилось 3930 семей или 8347 человек. Из них жители Донецкой области 7620, жители Луганской области 994 человека. Среди зарегистрированных женщин 2670, инженеров инвалидов 2248, детей 2140, в том числе школьного возраста 972 ребенка. В единой цепочке мы все работаем по Этим вопросом с управлением пенсионного фонда, центром занятости, службой по делам детей и всем другим подразделениям. Один из основных вопросов это вопрос определения временного места пребывания. Ну, у нас ситуация такова, что практически 97% переселенцев решают эту проблему самостоятельно путем расселения у родственников, знакомых или временно арендуя жилье. У нас был создан банк, банк данных жилья из предложений волонтеров, которые воспользовались им около 70 человек. И только оставшиеся 3 процента, это 240 человек, были обеспечены временным жильем, которое безвозвестно предоставили общежития коммунальной собственности и учебных заведений. На сегодняшний день у нас проживают переселенцы в общежитиях музыкального училища, ЖД техникум и профлицей. Здесь, конечно, есть проблема с возмещением, ну, с компенсацией затрат предлагается вариант, что за счет резервного фонда государственного бюджета будет возмещаться 75% стоимости проживания. У меня вопрос оставшийся, 25% кто будет компенсировать. Далее, согласно каких нормативных актов, в каком порядке будет проводиться данная компенсация? Будут ли тут применимы постановления Кабмина об утверждении порядка использования средств резервного фонда, либо это будет прописано в новый какой-то порядок? Мы все суммируем и после э, э, уже проведения совещания отправим эти запросы э, в, центр, в центральные органы э, власти, но, к сожалению, пока вопросы эти остаются открытыми, поэтому здесь мы ничего не разъясним. Переселенцы получают корешу вынужденного переселенца, в котором указывается фамилия, имя, отчество обратившегося и его семьи, адрес постоянного и временного проживания, дата прибытия. Вышеуказанные регистрационные данные вносятся в общий реестр вынужденных переселенцев. По состоянию на 15.09.2014 года зарегистрировано 3891 человек, из них 1091 это дети. И 9093 человека в этой же категории зарегистрировано в городе Святого. Из них 2647 дети. Из общего числа зарегистрированных по городу Святогорску 2219 человек проживает в условиях, приспособленных для зимнего периода времени. И 1051 человек размещены на турбазах и лагерях, не имеющих отопления. То есть мы понимаем, какая дальнейшая проблема будет в случае наступления зимнего периода, и сейчас по в Славянске создан координационный центр волонтеров, который осуществляет координацию и помощь временным переселенцам. Вынужденным переселенцам и жителям города оказывается благотворительная помощь от управления Верховного комиссара ООН в Украине. Помощь получили 1492 семьи. По состоянию на 11.09.2014 года под патронатом Красного Креста временные переселенцы получили одежда, обувь 566 семей, продуктовые наборы 80 семей, овощи 3714 семей, а также финансовую помощь в размере от 100 до 300 гривен 180 семей на общую сумму 26 тысяч. Если говорить о здравоохранении, то, естественно, нагрузка на него тоже возросла. Проблемным остается отделение гемодиализа. Мы приняли дополнительно 13 человек, и это заставило нас не просто работать в третью смену, но еще вести дополнительные ставки в врача, медсестер, санитаров, но это, естественно, нагрузка на местный бюджет. Также с перегрузом работает роддом. Уже принято 125 рожениц. Были у нас и проблемы, вы знаете, потому что, к большому сожалению, ряд женщин приходит не обследованных, либо где-то обследованных, но тем не менее, Елена Борисовна, на сегодня установлено четкое взаимодействие. Я собирала отдельно главных врачей, заведующих женскими консультациями, поэтому уже со штаба поступает звонок, что к ним пошла беременная женщина. И роддом тоже имеет предварительные списки, еще стоит более 90 беременных на учете, но, к сожалению, конечно, возможность местного бюджета в этом плане очень низкая. Проблема жилья. Значит, в нашем городе также господарский находится, где у нас находится штаб АТО, поэтому размещено очень большое количество прикомандированных людей. Но тем не менее, все места в коммунальных общежитиях, которые были, они предоставлены переселенцам. Расселено 60 семей. На сегодняшний день в городе зарегистрировано 2062 человека. Из них 553 ребенка Всем людям, которые размещены в коммунальных учреждениях, организовано трехразовое питание. Также э, осуществляется подвоз ежедневно горячих блюд, раз в день дается мясо и сломалочка э, детское питание. В рамках города было проведено совещание с перевозчиками, по результатам которого была достигнута договоренность по бесплатному провозу в городу. Проведены беседы с руководителями предприятий о наличии имеющихся вакансий для предоставления информации при регистрации, а также был рассмотрен вопрос трудоустройства с минимальным количеством документов. Константиновка. У загальній масі проблем, порушених на нараді, громадськістю було озвучено питання відновлення роботи слов ТЕС і початку опалювального сезону у місті Миколаївка. Серйозне розрушення трансформаторної групи, мазутного хранилища, сетєвої групи, тобто, ми. Пробросили 110 на 6 понижающую со стороны соседей, вот, подключили линию, на, она будем говорить так, на одной нитке действует, но ситуация такова, что своими силами Славтес пытается вот, восстановить все то, что можно сейчас и есть средства за счет оборотных но есть письма, написанные на премьера о выделении средств на восстановление и министерству топлива и энергетики поручено предусмотреть финансирование восстановительных работ. С теплом будет город Николаевка, безусловно, единственное там, где есть разрушение, там адреса Мира, там 11 по-моему, Пархоменко 7. Насколько я там да по памяти сейчас говорю, это там, где будут вестись работы и до я думаю 25 27 декабря эти секции будут закрыты и в частности по домам которые есть у нас секции разрушены большой дом вернее двухэтажный дом который не подлежит восстановлению люди будут отселены николаевка будет с теплом так что можете не переживать.